Всем привет, ребят! Давно мы с вами не говорили о реализации продукции. Все это хорошо, конечно, развитие крупного рогатого скота, купили коровку, а то и телочку, вырастили ее, влаживали в нее, а то если 3 сразу, да, как я, а потом бац, продать молочко, а куда продать? А продать-то и не знаешь куда, да? Вот, только на рынок, а рынок особо все сейчас рынки вообще, все, как говорится, сворачиваются, очень мало, работают супермаркеты, все в супермаркетах покупаются, но это так оно и есть, ребят. Иногда даже заходишь в супермаркет и дешевле скупишься, нежели на рынок поехать, поэтому зачем ехать на рынок, когда под боком можно все купить. Поэтому, ну, как бы стараемся и мы подстраиваться. Но вот у меня есть магазины и супермаркеты. На супермаркеты, ребят, если супермаркет может и на 5000 в день прогнать, да, то простой магазинчик, ну, 1,5, ну, 2. Вот, поэтому, конечно же, ну, супермаркет это круто. И дело в том, что сейчас же еще и коровок добавилось, и дело в том, что пусть там сколько там моя Мирочка не дает, но все-таки дает, и на травке девчонки подобавляли, поэтому и творог зависает, и вот начинаем делать, да, и кефир, и пробовать и так, и так, и так, но все равно нужен сбыт. Вот, поэтому мы вчера ездили с Васей тоже на развозе. И я говорю, раньше мы заезжали тоже в один еще супермаркет и хотели договориться. Ну и когда я зашла в этот супермаркет, не было директора, а была просто там, ну, администратор. Она говорит, нет, нет, мы не берем такую продукцию. Но, в общем, люди, никто не захотел связываться с этим, да. И поэтому такие вопросы решаются только с хозяином. Так, Вась, на строитель. Вот, и вчера, я говорю, Вась, все, говорю, у нас ну никак не получается распихивать по этим магазинам продукцию, нам бы надо было еще один, и желательно супермаркет, потому что простой магазинчик прибить, это так, ну, 3 бутылочки будешь возить молочка, понимаете, там пару творожку, пока это все, ну, это совсем не на наши объемы. Вот, поэтому я говорю, Вась, давай еще раз попытаем счастье, говорю, заедем, говорю, в этот супермаркет, в большой супермаркет, но это другой хозяин, но его родители живут у нас на поселке, думаю, ну, может быть, вот я скажу, что я с Шанхая, и, ну, поселок так мы называем Шанхай, понимаете, вот, и сердце дрогнет и разрешит мне торговать. Ну, вообще, заехали мы в сам супермаркет, хозяина не было. Он говорит, давайте администратора позову. Я говорю, не надо мне. Говорит, ну он на базе, мы знаем, какая база его. Я приезжаю, он там. Думаю, ну замечательно. Зашла с ним, поговорила, мы, говорю, я вот так и вот так вот вожу вот в супермаркет другой. Но он, конечно же, знает, все друг друга знают, говорит, туда. Я говорю, да. Ну, в общем, он говорит, ну ладно, говорит, попробуйте. Этот именно супермаркет мне давно даже Вова, мой помощник, говорил, Ларис, да вы туда, там такая проходимость хорошая, прочее. Вот, ну, очень большой супермаркет, и действительно народу постоянно там. Ну, как мы прибивали, может быть, чем-то будет вам полезна эта информация, да, как мы прибивали, допустим, ну, Коммунарец, наш супермаркет. Значит, вот как раз пока я еще не отдала, я вам покажу. Так, ну тут такая у нас прекрасная дорога, поэтому вот. Сейчас мы по заказу масло на один заказ 3 килограмма, на другой 3 килограмма. Ребят, вот пишу, ой, оно все наоборот вам показывает. Вот, ну тут написано фермерская продукция, натурпродукт и перечисление, ну, там, молоко, творог, сметана. И вот такой вот лоточек, вот. И вот на вот этом вот, как он называется, и вот на этой полке, да, которая идет, она открытая, да, молочка, вот когда мы подходим в супермаркет и берем молочку, творожочки, все. Вот у нас стоит в самом конце этой молочки вот этот вот лоточек, да, вот это вот так вот рекламка такая, да, и в этом лоточке, ну, стоит вся моя продукция. То есть мы пробовали, допустим, если масло положить к маслу, если сыр положить к сыру, да, ну даже если написать, что это домашний сыр, то это не идет, это уже пройденный этап. Но если мы кладем всю эту продукцию, допустим, здесь молоко стоит, там 3 сыворотки, здесь сырка, там творог, сметанка, да, вот, ну, лоток не такой большой, конечно же, но мы столько не возим, мы же каждый день подвозим свеженькое.
Вот. Ну, бывает, молоко они ставят или рядышком возле лотка. Ну, то есть человек видит, что здесь находится домашняя продукция, да, фермерская. И тогда, ну, другой калинкор. То есть уже протоптанная у нас дорожка, поэтому мы сразу же обговаривали, говорим, вот только так идет, вот так в этом лоточке. Сегодня мы первый день везем продукцию, сейчас ну, посмотрим, поставим, где там она будет стоять. Вот. И очень надеемся, что, конечно же, это поможет нам разгрузиться, да, с молочкой. И творог будет лучше продаваться, больше мы делаем его. Вот. Ну, в общем, вот такие вот у нас надежды. Так что, надеюсь, вы... Им не понадобится, у них не разрешат работать в супермаркете. Ну, почему оно не понадобится? Есть, говорили девчонки, мы тоже за магазины договаривались, да. Ребят, ну так, если мы уже говорили на эту тему, ну, понятное дело, да, может быть, потом как-то и разрешат, но мы с вами люди взрослые, да, и понятное дело, что любые проверки, они сразу все договариваются. Поэтому, как бы я сказала, что у меня есть документы только на то, что коробки мои привиты. Вот, я могу вам принести просто ксерокопии вот прививок полностью, что они А так, конечно, может быть, войдет. Да, разговор идет, что войдет такой закон, что мы можем. Вы мне еще говорили через какую-то там фирму, Меркурий надо. Но у нас пока еще ничего этого нет, понимаете? Вот когда мы уже войдем, вот, а это будет не скоро. Я думаю, давайте будем входить эти все документы, лет 5 мы будем. Но сколько уже Крым, и то как бы не все работает, да? Поэтому это такой долгий процесс. Может быть, через 5 лет мы коров держать не будем, да? Вот. Ну, а пока так. Пока нам, как говорится, помогает это, что вот как мы занимаем супермаркеты. Позвоните, Оля. Мы подъехали, а я не позвонила по заказу. Ой, сегодня такая погода, у нас опять дождь. Вроде бы как хорошо, Вася говорит, ну хорошо, ты же хотела дождь. Дождь, ребят, вялая, вообще никакая, сонная. Дождь, конечно, влияет на состояние. А я вообще очень сильно восприимчива к погоде. Он идет, Вась. Все. Ну, еще есть у нас такие люди, которые по заказам возим. Здравствуйте. Ну, мало у нас так, что мы возим по заказам. А так, конечно, господи, очень хочется прибить. Но я думаю, ребят, что у нас все получится. Киевский. Да, Киевский. 53, да, чё ж рано. 7 минут осталось. Едем, значит. Все, пробуем сдавать на новый магазинчик. Немножко волнительно всегда, там, как там тоже. День, два, три, и мы уже войдем, кажется, в новое русло. Здесь мы уже привыкли, подъехали, там сдали товар, здесь сдали товар. Ну, все новенькое, оно так. Ну, в общем, надеюсь, у нас все получится. Да я думаю, ну, потому что он не хуже мясного и не хуже Авроры, да, что мы сдаем там товар. Поэтому, надеюсь, у нас все получится. Ребят, ну что еще, да? Поговорим за сбыт, я не знаю. Я вам как-то рассказывала, да, как я пыталась продавать продукцию. И я и оформляла полностью на рынок документы, да, полностью проходила медкомиссию, все, и санкнижку, прочее. Торговала на рынке, нет, торговли нету, ребят. Но я на Лиманском рынке. На колхозном, как бы там, ну, все, как говорится, занято, да. Вот. Если вам дадут такое место, которое там и люди не ходят, понимаете, это не вариант. Просто простоишь и все. Ну вот как я на Лиманском тоже. Я выезжала, ну продам немножечко, остальное привозила. Потом еще один вариант, да. Ну вдруг вам понадобится, вдруг вы начинающие, что-то делать надо. Но я выходила к магазину, торговала, мне разрешила хозяйка магазина. Но сразу же рядом с ларьком вызвали на меня участкового, да. И сразу же как бы наказали, в суд. И прочее. Но просто предупреждение. Ничего не наказывали, ни штрафом, ничего. Сделали предупреждение, что торговать так нельзя. Вот и все. Потом начали ездить, как обычно, как и все, под дома, писать объявления, расклеивать, что такое-то, такое-то молоко приедет. Ну, тоже. Сегодня берут, завтра набрались. Ребят, продавать надо каждый день. Поэтому, конечно, самый лучший вариант, вот такой вариант, как я сдаю на магазины. Это очень хорошо.
такое количество развоза, допустим, как у нас молока, да, развозить, допустим, каждый день, даже по заказам. Ну, вот я дала объявление, да, когда туговато было, тоже в газету, да, что с доставкой на дом. Вот у меня есть там 3-4 человека, да, в основном пенсионеры, которым я вожу на развоз. Ну, берут они раз в неделю, а мне надо каждый день такое количество продукции продавать. Поэтому магазин это был просто, ну, отличный выбор. Поэтому, ребят, чтобы вообще продавать свою продукцию, я прошла тоже через многое. Поэтому у кого есть такое желание позавидовать, как все замечательно, ребят, то ничего, как говорится, замечательного нет. Чтобы чего-то добиться, надо пуд соли съесть, понимаете, во всем, да. И помните, как у меня болели животные, и сколько мы тратили на лекарства и прочее. Что это было? И что это было? Я не знаю, что это было, ребят. Но был такой период, не знаю, может, зависти людской вот так вот или что-то. Потому что я помню, помните, как вы мне говорили: Ларис, может быть, там у вас сквозняки, Ларис, у вас то такт не такой, вы дуете, там это быстрый такт, надо помедленнее такт, ну, в доильном аппарате, да, в пульсаторе. И вот, может быть, вы там плохо моете. Ну, короче, что только, как говорится, мы не думали, что и как. Но, тем не менее, видите, ребят, ну, вот так вот. Вот так вот. Надо время. Надо как-то, я не знаю, чтобы вас этот бизнес полюбил, понимаете? Ну, вот мне так кажется. Вот обратите внимание, вот я даже, когда мы по строительству ездили в Крым, очень сложно было вот запустить вот этот маховик, найти людей, найти работу, да, вот в 14-м, когда мы уехали. И когда ты уже становишься на эти рельсы, вот, оно тебе как-то прет. Ну, вот получается, понимаете? А поначалу все всегда трудно, все начинается очень трудно. Поэтому не расстраиваемся, как говорится. Я смотрела, да, Танечка Хоздвора Дагея, и они вот брали бычков, то поносят бычки, то плохо, то она все, больше не хочу, наверное, не будем брать. И потом взяли опять, а я ей говорю: правильно, правильно. Вот, если вы такие упорные, понимаете, если не бросаете на полпути, то все получится. Ну все, мы в последний магазинчик сейчас заедем. Сегодня ничего особенного я не знаю. Да нет, может быть, я сегодня тоже буду белить. Вот. Вчера как-то мы с ним, с Васей ездили долго и хотели взять снилс. Ребят, очередь такая просто невероятная. Вчера было жарко. Говорю: Вась, я не выстою. Не знаю, там целый день надо стоять. Вот. Было бы там хоть где-то присесть, понимаете, стоять долго я не могу. И все, я говорю, не знаю даже. Надо в 6 часов утра тоже вставать, занимать очередь. А кто будет занимать очередь? Мама с Ильичем больные, мы шальные, блин. Ну, в общем, не знаю. Но все равно надо это делать. Вот, брать все равно потихонечку документы, менять. Ой, ребят, ехали как раз, встретили Андрюшку. Он ремонт делает на квартире, да, я вам говорила. И вот как раз сейчас заедем. И вам обзорчик сделаю ее. Расскажу, блин, про цены, да. Насколько скаканули у нас цены, за сколько мы ее покупали. Вот. И ремонт. Я думаю, будет интересно, да, как продвигается ремонт. Быстро он продвигаться не будет, потому что Андрюша делает все сам. Вот сейчас поснимаем. А потом мне будет самой интересно посмотреть, да, какие были руины и что с этого можно сделать. Ой, ну не погода, но ничего. Не снимаем. Ребят, это, можно сказать, центр города, да. Вот такие вот 4-этажки. Ну, это с высокими потолками. Ну, вот такой вот дворик у нас здесь. Рядом садик, рядом институт, рядом выходишь, вот сразу там остановка, больница. То есть район просто шикарнейший. Все рядышком, все близко. Квартиру эту покупали еще когда, ну, военные действия, ребята, и оно у нас тут особо ничего не ценилось и продавалось. Ой, а что это он впереди там сделал? Он балкончик его шпаклевал, да, сеточку. Он белый. Очень хороший здесь подъезд. Ну, ступеньки не очень, но подъезд чистый, хороший. 3-й этаж. Все, вот широкие такие ступенечки.
Приличный такой. Есть зайдешь, все обшарпано, а здесь замечательно. Ну, тут где есть свет, да? Где нет. Сейчас Андрюша включит. Ребят, окна мы ставили давненько. Заказывали 2 окна. Здесь на кухне. И в том... Фух, и вот в это спальня. Я думаю, будет 2 спальни. Одна спальня Ева на одна их. Вот это детская будет, да. Огромную эту комнату они отдают Еве. Вот такие окна. Это высокие потолки, ребят. Окна брали 3-камерные. Ну вот, полностью, то есть ремонт. Оббивали все. Вот эти стены оббивали все абсолютно. Немного делал он перегородки. Сейчас вы скажете, а можно или нельзя? Не знаю, можно или нельзя, но он ее разбил под себя. Но тут маяки, тут штукатурки еще много. Ну вот, большая комната. Прям огромная. Но они решили Еве ее делать. Но все же для детей. Ванна с туалетом совместная. Была раздельная. Вот. Вот так вот перегородочки. Потом идет здесь кухня. Кухня большая. Хорошая кухонка. Такая. Потом идет их спальня. Будет. Но дело в том, что они вот здесь забрали, да, вот этот выступ под гардероб с коридора. Ну, и здесь вот это все будет убираться. И балкон будет в комнате. Ну, вместе с комнатой соединен. Сейчас занимается Андрюша балконом полностью. Здесь он тоже укреплял балкон, заливал, все делал как полагается. Вот здесь у него тут малярные работы. И вот эту крышу он все варил сам полностью. Он ее варил в комнате, и потом уже втроем, даже вчетвером, они ее нанизывали на вот эти шпильки и приваривали. Вот. Сюда заказали мы на балкон окна застеклить, но обошлось. Но еще и они тонированные будут 70 000, чтобы застеклить только балкон. Вот. Поэтому сильно не разгонишься, быстро делать ремонт. Дело в том, что квартира эта стоит у нас давно. Может, кто давно меня смотрит, помнит, да? Я делала этот обзорчик. Вот. Но дело в том, что они постоянно ездили на заработки. Вот. И когда ее было делать, ребят? Приехали, уехали, да? Приехали, уехали. Некогда было делать. Сейчас они на заводе работают. Ну что, суббота-воскресенье Андрюша делает. И после работы тоже приходит, делает. Вот, особенно некому помогать, ну, если еще и ремонт заказывать, то это вообще никаких средств не хватит. Поэтому все сами. Вот, пока что он сейчас на балконе, а потом вот начнется с грязной штукатурки. Почему еще эта квартира так долго делается? Потому что мы никак с автономным отоплением не можем разобраться. Дело в том, что эта квартира, она одна на стояке, у всех автономка. Вот, и когда мы кинулись оформлять, ну, нам палку в колеса ставили. Ну, то есть, ребят, если ты заносишь 200 000, то у тебя будет разрешение на автономку. Если ты идешь по честному пути, то тебе будут постоянно ставить палки в колеса, и это Теплокоммунэнерго. То есть, я не знаю, сколько мы тут, 3 года квартиры, и 3 года мы судимся, выиграли все суды, прокуратуры, где только мы не были, все выиграли, но Теплокоммунэнерго дали такую бумажку, 50 пунктов, которые мы должны исполнить, которые не давали никому, и ни одна фирма не берется это делать. Ну, то есть все это делается специально, потому что когда пошли вот по честному пути, да, то сын немного поднимал голос там, как говорится, ну, доказывал свою правоту, и они вот залупились, просто-напросто, извините за такое слово. И вот они нас маринуют. Недавно он тоже был, записывался к нашему мэру. Вот опять заседание, он говорит, вы ко мне предвзято относитесь и прочее. Блин, почему вот так делается? Ой, ну вы пойдите вот какую-нибудь там, найдите фирму, и пусть они напишут, что эти все 50 пунктов невозможно выполнить, что это прочее. Ну, в общем, они мурыжат нас по-черному, понимаете? Поэтому принято решение, что мы его просто делаем, устанавливаем. Стоит у нас установленный счетчик газовый, то есть водяной счетчик, все это поставлено. Вот. Делаем его и все. Суды все выиграны. Если они захотят на нас подать в суд, то пусть они, пожалуйста, объясняют суду, почему они не исполняют
его решение. В общем, дурдом, ребят. Поэтому вот так, все плюем, делаем ремонт, устанавливаем автономку и живем. Дело в том, что, ребята, сейчас у нас квартплата, вот Андрюша снимает квартиру, 15 тысяч в месяц обходится. Просто очень сильно дорого, понимаете, поэтому вот ускоренно, я не знаю, даст Бог за год сделаем. Но это же не только сделать, это же еще сюда всю мебель поставить надо. Поэтому, ну, вот так вот. Поэтому, ребят, мы стараемся работать. Ну, вот. Сначала надо одному сыну помочь, а потом зайдет ипотека к нам, второй будет ипотеку брать, захочется тоже на ремонт что-то помочь, понимаете, вот так вот. Мы поэтому и пашем, потому что сделать ремонт такой квартиры, это непросто. Даже если ты сам делаешь, что это просто, я говорю, вот он балкончик тут делает, уже в балкон, я не знаю, если 70 только окна, да там 30, ну меньше сотки туда не вошло, вот только один балкон. А тут, вот, ну хорошо, это он поставил еще окна, по 25 тысяч, это давненько он ставил, год назад, да? 25 одно и 25 другое. Вот, и то, слава богу, что они стоят. Поэтому вот с фасада он уже сделал. Фасадные он откосики везде поделал, все как полагается. Вот они сделаны, да. Ну, а здесь работы море. Ну, я думаю, будет интересно, да? Вот здесь вот такие вот развалины. И зайти тогда, когда все будет сделано. Потолки он не хочет натягивать, он просто будет клеить гипсокартон, вышпаклевывать и делать, не знаю, что он будет просто красить, или будет венецианку делать, или там уже по ходу. Ева хочет все розовое, мне розовую комнату, поэтому караул, какая будет здесь розовая комната, но она кричит, хочу все розовое, поэтому надеемся, что дождемся мы, когда здесь все будет розовое. Ну тут штукатурка, давай, тут вообще слои, блин, накидывать просто. Караул, какие слои. Но он решил, что надо все выровнять. Ой, а здесь какие слои вообще, да? А где бетономешалка, Вась? Где-то здесь что-то она мне не попалась. Все. Будет он шпаклев... Ой, будет, Андрюша, цемент и песок штукатурить. Не хочет он этими всеми ротбандами, там какими-то там штукатурными смесями, он, ну, хочет, чтобы это было более естественно. Здесь, ребята, была какая-то такая штукатурка, какая-то песочная. И когда они ее счищали, аллергия была просто невероятная. Я не знаю, что здесь такое было, но ужас. Поэтому счищали все вот на нет, счищали, все это вывозили, выгребали, потому что, ну, он сказал, я ремонт буду делать, как говорится, один раз в жизни, хороший, но чтобы у меня все было там, ну, как полагается. Ну, а мы стали все строители, да, кто не знает, поэтому как бы мы всю эту работу делаем, и сварку они делают все, и распайку, и полы, то есть все абсолютно будут делать сами. Ну, Санька придет, поможет электричество раскинуть, чтобы побыстрее. Саша у нас вообще электрик просто шикарнейший, поэтому и паяет он все эти вот эту вот разводку, делает теплые полы, и он тогда и в Крыму везде это все делал. Ну, ребята специалисты, один другого абсолютно дополняют. Ребят, ну все, немножечко такой обзорчик, интересно будет, да, следить, как оно будет продвигаться. Мне вот, допустим, интересно, за сколько мы сделаем этот ремонт. Но дело в том, что даже здесь, ох, и набросы какие вообще. Представьте, сколько штукатурки, смотрите. Сколько тут набрасывать надо вообще. Ну вот он решил, можно было просто сделать, знаете, ну, и оно и не видно было. Нет, я вот хочу, чтобы вот каждый уголочек, чтобы все было вот чики-чики. Поэтому, ну вот так вот, чтобы вы понимали, для чего папа с мамой так упираются на своем хозяйстве, да. Ребят, спасибо вам большое, что были со мной, да, ну вот такое видео у меня получилось. Сказали, Лариска, снимай, да и все. Вот я, Лариска, с вами снимает, как есть. Все, пока, мои хорошие, люблю всех, целую, пока-пока. Ой, ребят, по-моему, я вам забыла сказать, что купили мы эту квартиру за $5000. Вот, $5000. Это вообще копейки по сравнению с тем, что сейчас стоит. Поэтому, слава богу, что мы успели в те времена, когда ну, было очень дешевое жилье у нас, да, люди продавали, уезжали, и вот мы просто, нам повезло, ребят. Сейчас такую квартиру, это 1,3 миллиона стоит у нас. А мы посчитали, это получилось 375 тысяч рублей. Это, как Вася смеется, это столько тебе на сено надо. Поэтому вот так. Вот хоть что-то, слава богу, повезло. А ремонтик, конечно, мы сделаем. Ну все, теперь все, пока.